приехал на охоту, попробуем походить. Ехал вот по дороге и увидел след заходящий туда. Машину закрыл. Все. Здесь он запрыгнул. Попрыгал чуть, вышел на дорогу. Сейчас просто буду идти по дороге, смотреть. Ну, возможно, там зайду где-то, обойду этот куст. Все, прогуляемся. Лыжи на веревочке. Ну, ни пуха, ни пера. К черту. А, вон тот след. Пошел туда. Дальше. Здесь лёжка была. Или кормёжка. Ну, все видно. Ага. Можно на этот след будет выйти, походить. По участку. Так, это не заяц у нас, но похож. Это лисица прыгала. След лиси. Когда по снегу прыгает, похоже на зайчий. Но это не заяц. Это лиса вот. Она так прыгает. Зайчий вон идет. Возможно, там круг писанул. Вот он, тропа его. Ага. Сдвойка. Там туда пошел. Интересно. Покакал, покушал. Надеюсь, не в садах залег. Да. Здесь в какую сторону? Здесь туда. Понятно, какой из них свежее. Давай смотреть. Возможно, он туда вообще ушел. И этот свежий, и тот. Так, здесь он погулял, походил. Вернулся на свой след и пошел туда, что ли? Одинарный. Здесь туда-сюда. Туда ушел. Да. Возможно, он потом вышел уже на дорогу, конечно. Пойдем посмотрим. Так, возможно, лег у дороги. Или здесь в кустах. Сидит и смотрит на меня сейчас. Где-то. Ну вот те оба следа. Тут сюда, вон один. Вышел с дороги, вижу. Второй, либо тут под деревом, либо тоже ушел. Я тут проверю. Туда пошел. Это я все обошел, там круг сделал. Пойду к дороге. Пойми, вот он пришел. Лешка посрал, покушал. Сидел, прям вот тут сидел, сейчас я стрельну.
Сейчас пущу. Близко стрелял. Брызги даже вон так вот долетели. Ну, метил в голову, сейчас посмотрим. Вот он, худенький такой. Патронтаж, карабин закреплен, привязаны лыжи. Очень удобно. Вот чем удобен такой багажник BMW. На нем можно посидеть, чай попить. Можно вот так зайца привязать, если рядом негде. И разделать. Попробуем. В общем, охота сегодня удалась. Первый мой заяц взят, наконец-то, с полем меня. Отлично, зайца ободрал, распотрошил. Ой. Голова до лапки остались, кишки. Тут собаки бегают, я оставил им все. Тут раскидал, подходили, я им кидаю, боятся. Все, можно ехать домой, сейчас чаю попью, домой холодно.